Когда семья на карантине, Мгм. то важно помнить, что это семья на карантине, независимо от того, ходит папа на работу или нет. Поясните. Я бы, конечно, хотела обратиться ко всем мужчинам, помнить, что женщина не в отпуске. Мгм. И когда спрашивают, как помочь жене, то вопрос не в том, как помочь жене, а как разделить ответственность за наших общих детей. Мне приходили вопросы, и у меня же сейчас активная жизнь в личных сообщениях, в мессенджере, Даже не в представляю. Фейсбуке. И очень много вопросов от пап в том числе, как Ага. справиться с напряжением, как поддержать жен. Я опубликовала как-то на выходных, что мой муж готовит еду. И он правда готовит, дай бог ему здоровья и счастья в личной жизни. Я своему мужу тоже говорю, дай бог тебе здоровья и жену так, хорошую, жену наконец. Я так хвалю, боюсь спугнуть. И очень много женщин написало, что же делать мне. Мой сидит, закрывшись и уткнувшись в телефон сутками, и мрачнеет, и мрачнеет. Дайте практический совет женщинам, потому что я предполагаю, что большинство из них подходит и начинает мужчину, как ей кажется, да, что она его вынимает из этой пещеры. На самом деле она его только туда вдавливает, потому что ну как же ты можешь, ну на мне же тяжело. И она права как бы, потому что ей тяжело, ей тут ничего не скажешь. Она просто на него обрушивает свою усталость, панику и страх. Ну, мы с вами об этом поговорили, что женщинам тяжело. Но ведь мужчина же там, сидя в этом телефоне и в своей норе, тоже не просто так это Ой, вы делает. знаете, вот тоже разговор не вчерашний, а позавчерашний с одним из мужчин-студентов и клиентов. Так. Он руководитель бизнеса, ему сейчас приходится сокращать подчиненных, сокращать работников, и какую-то часть бизнеса приходится закрывать. И он говорил о том, что делать, как мне не убить всех в семье, когда я прихожу домой, и мне нужно взять себе время, он ходит на работу сейчас, он ходит разруливать пожары. И он приходит домой, его способ, помните, отреагирования тревоги. Конечно. Это уход в себя. И вот давайте представим, что у нас есть несколько способов проживания истерики. У кого-то громко, как стихийное бедствие, а у кого-то уходя в состояние засухи. Вот мужчины проживают часто гиперэмоциональность, отказываясь от нее. Вот они буквально замораживают чувствительность для того, чтобы справиться с нагрузкой, и они уходят в ментальный уровень. И в этот момент, возможно, для них была бы поддержка. Когда мы к ним приходим и говорим, я вижу, что тебе тяжело, тебе надо побыть самому. Давай в тот момент, когда ты почувствуешь, что ты наполнился или успокоился, мне очень важна твоя помощь. Вот смотрите, поддержка чувств перед просьбой. Не через упреки, скажи, как я могу тебе помочь. И пойми, что мне тоже сейчас важна помощь. И я с тобой говорю не потому, что я сошла не потому, с ума, что, и подвержена панике. И не потому, что у меня претензия, а потому что, правда, я очень устала. Скажи, что я могу сделать для тебя, чтобы мы вместе могли это пережить.